На днях я пережил несколько самых счастливейших минут своей жизни, когда увидел тебя издали умозрительно, пишущей что-то ручкой на бумаге. Ты выглядела такой робкой и столь трогательной, и я позволил себе предположить, что ты пишешь с мыслями обо мне. Само это предположение настолько сильно взволновало и обрадовало меня, что доброе расположение моего духа положительно сказалось на всем, что я делал в тот день. Как мало мне казалось было нужным для счастья. Просто предположение, что ты помышляешь обо мне. Когда я был еще совсем маленьким ребенком, лет 5, то мои родители, собираясь в центр города, где, конечно же, был магазин игрушек «Детский мир», часто брали и меня с собою. И до самого конца поездки был счастлив в предвкушении того, что мы обязательно зайдем в тот самый детский мир. Мне никто не говорил о том, что мы его обязательно посетим при этой поездке. Я просто хотел надеяться, что мы туда обязательно придем, и мне купят какую-то безделушку. Я был счастлив в надежде. Хотя довольно часто поездки в центр города не сопровождались покупками из детского мира, и в какой-то момент я понял, что мой мозг рождал счастливые переживания на пустом месте, на обычном предположении, на мечте, на ожидании того, чего просто нет. Когда я повзрослел, я понял этот принцип гораздо глубже. Даже если ты на самом деле писала на бумаге о чем-то своем, возможно, ручкой корректировала расписание своей недели в ежедневнике, и вовсе не предавалась раздумьям обо мне, я все равно направлял свои помыслы в то русло, где мне было тепло и приятно полагать, что причиной твоих записей был именно я. Вероятно, я просто тебя придумал. Но несмотря на всю эту игру разума, я благодарю тебя за то, что именно твое лицо стало столь умилительным для меня. Весь твой лик стал ассоциироваться у меня с родной женщиной, по которой тоскует мое сердце. Понимаешь, у моего счастья твои плечи, у моего счастья твои брови и твой разрез глаз. Если я когда-то и пытался представить себе желанную женщину, то именно в тебе я воочию ее отыскал и увидел ее пред собою. Невозможно остаться безучастным, хоть единожды тебя увидев в жизни. Нужно приложить неимоверные усилия над собой, чтобы заставить себя не смотреть тебе вослед. И если и есть на свете власть над мужскими сердцами, то только ты обладаешь ею сполна. Вобрав в себя все краски земли, всю роскошь природных явлений, ты стала воплощением подлинной красоты, автором которой является Бог. Я не смог найти в тебе ничего, что могло бы меня хоть как-то смутить или оттолкнуть. Ты вся прелестна моему взору и моему духу. И если ты когда-либо позволишь мне поцеловать тебя в уста, то я буду умолять небо научить меня нежности в прикосновении к тебе, чтобы мой поцелуй навеки запечатлелся бы в твоей памяти как самое ласковое прикосновение, на какое только способен был странный парень с львиным сердцем.